97-му річницю жовтневої революції відзначили в жовтих водах невеликим мітингом члени комуністичної партії України. Протягом багатьох років дата 7 листопада вважалася великим святом і відзначалася демонстраціями та парадами трудящих. Сьогодні річницю жовтневої революції, як і раніше продовжують святкувати, лише прихильники комуністичних поглядів. За традицією вони зібралися на невеличкий мітинг біля постаменту, де ще рік тому. стояв памятник Ленину. Сегодня 7 ноября жители города, коммунисты, мало правда, собрались на площади возле памятника Ленина, где стоял раньше памятник Ленин, чтобы отметить день 7 ноября. Это день революции Великой Октябрьской, которая произошла в 1917 году. Значит, память людей еще э, с памяти людей еще не вытравили э, мысль об этом празднике. Люди помнят и приходят отметить. Даже мало, но все равно это пример для наших молодых людей, для наших горожан, э, как бы в память о былом времени, когда мы жили. 97 лет тому назад. Советская власть утвердилась была в нашей республике. Поэтому мысль о том, что Октябрьская революция состоялась в другой державе, и мы не должны его отмечать, мы думаем, что это в корне неправильно. Настоящая революция, не такая революция, как сейчас прошла. Та революция дала трудовому народу, крестьянам земли, дала свободу в действиях. Тогда Советский Союз заботился о своих людях о советских людях. Нам нужно объединяться, объединяться для того, чтобы изменять свою жизнь и для того, чтобы идеологию компартии э, распространять в массах. Э, идеология компартии всегда была за мир, всегда была за дружбу народов. Поэтому э, мир, мира над нашим небом, мира нам и синего неба. Згадати бувалі часи прийшло зовсім небагато людей, трохи більше 20. Після виступів жовтоводських лідерів КПУ традиційно поклали квіти до порожнього постаменту. Значить, постамент знаходиться Ленин находится на в пежерел на складі. Нікуди он не дівався, он хранится. Я думаю, ми дождемося і тех тих когда коли вистановімо все більшість з присутніх ще залишаються вірними тим ідеалам, в ім'я яких відбувалася жовтнева революція. Вони охоче ділилися делились с погодами про ті часы. Это очень большой праздник, который дал нам свободу, вот, на, это на свободно учиться, не платить такие деньги, как сейчас платят студенты или их родители. Это бесплатное было обслуживание медицины. Это мы ездили с детьми и в эти дома отдыха, и в санатории, и лечили свое как-то здоровье. Я очень благодарна тому времени, и оно никогда не уйдет, и будет все равно в душе. И советский строй нельзя перечеркнуть, она дала мне... Уч... Я выучилась, учеба была бесплатная, работа ежедневная. Так что с праздником. Люди ждали, ждали самого хорошего. А оно пришло вот то, что вы сейчас сами видите. Ну что, Больше сказать, слава Украине, а Украине той, которая народная Украина. Сегодня мы отмечали годовщину Октябрьской революции, в моем понятии настоящей революции, Спасибо. когда народ все-таки решил создать бесклассовое общество, чтобы не было действительно олигархов, ну, как сказать, ну, не знаю, хоть народ действительно хотел лучшей жизни, да. По сравнению с той революцией, которая произошла у нас сейчас, и которую по телевизору, допустим, нам рассказывают, да, это революция, все. Но мы отлично с вами видим, что не поменялось абсолютно ничего, блин. То есть олигархи, одни мы олигархов поменяли, блин, на других. Условия жизни мы не изменили, бля. Сейчас происходит обычный обман. И в Украине это будет. Придут здравомыслящие люди, будут осуждать это все. Ведь это все жизнь мертворожденное, все оно уродливое, оно, не, ну, оно ни на что не похоже. Ну что это такое? Фашизм есть фашизм. В любой стране. Он и в Италии осужден, и в Испании, и, тем более в Германии. Так то вы уважаете, что в нашей стране зараз фашизм панует? Ну а что? Ну всех же западенцы пошли. Ну, по крайней мере, здравому смысла так, нет. Так а где западенцы? Вот вы видите в нашем месте этих западенцев? Нет, погодите. Ну, ну нет, и вы не относитесь, и вы нет. Но вот идеология, видите, победили они. И давят, и давят. А почему, хорошо, а почему не послушать прогрессивных э, прогрессивные силы, коммунистов, цариков не послушать? Ведь не все же дураки, все же и умно скажут. По городу уничтожено 12 предприятий. У ПП огромные предприятия, огромные. А что сейчас осталось? Ничего. Шахта от нее, она 10% только дает. Это же возгок! Сколько давалось, сколько тогда работало. Сейчас только половина там работает. Где рабочие места? А сколько было тогда в желтой воды? 74 или 72 тысячи, да? А сейчас 40. Я ведь за Украину, я и двумя руками, но за нормальную, не за это уродство, за этот обман бесконечный. Я думаю, вы все хорошо понимаете, что если средства массовой информации покажут вот этот наш митинг, то, естественно, у очень многих, а может и не многих, желтоводцев будут ухмылки, усмешки и все остальное. Но я думаю, услышав слова нашего секретаря Ждана Максима Викторовича, вы соглашаетесь, что жить мы стали намного лучше, веселее. Да, вот. Мы за цветущую Украину, мы за мир над Украиной, за чистое небо над Украиной и во всем мире. И давайте все вместе скажем, слава нашей Украине и слава тем ребятам, которые погибают на юго-востоке нашей страны, только жалко до слез и непонятно, за что они погибают. За кого они отдают свої жизни. Ні поклон що за нас, но ведь не тільки за нас. Ми все это хорошо розуміємо. По закінченню зібрання його учасники розходилися по домам з обличчями, позбавленими оптимізму. Для них 7 листопада ще продовжує залишатися червоним днем в календарі.